Всех приветствую, это канал Мусалим, Шкода Рапид. Сегодня у нас вашему вниманию представлен на полную шумоизоляцию. Разобрали салон, багажник. Смотрим, что у нас и как выглядит в этом разобранном состоянии. Так вот выглядит штатная шумоизоляция заводская. Ничего мы это убирать не будем, все поверх старый сплошным слоем приклеится, несколько слоев. Полу в салоне. То же самое, есть шумоизоляция, ее недостаточно. И двери тоже разобраны по несколько кусочков. Присутствует. Мы это проклеим. Приступаем к работе. Проклеили первый слой. Все показано. Насколько это возможно, насколько позволяет нам это сделать. Пол в салоне, двери, то же самое, все проклеено сплошным слоем, насколько это возможно. Так вот это все получилось. Под полом. Приступаем к нанесению второго слоя. Завершили наносить второй слой звукопоглощающий. Вот что получилось. Все сплошным слоем прокатано, проклеено. Так вот выглядит потолок. Второй слой нанесен, и наша крыша готова к сборке. Также готова к сборке салона. Багажники таким образом все поклеены. Материалами от 4 до 15 мм. Крылья, арки. Как вы можете видеть, все проклеено. Насколько это возможно. Приступаем к сборке. Завершили работы. На данном автомобиле салон полностью собран. Из пластик, двери, обшивки, все в порядке, все на месте, так как было до этого. Теперь будет на нем гораздо комфортнее ездить, совсем незаметно следов сбора. Антифриз обшивок в подарок. Можно есть. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал. Пока.